Украины, які заважатимуть, обійдемо на повороте. Не знаем, заказы на год будут или нет. Или вот три месяца и все. А брать деньги в кредит в банке, ну, дальше можно ничего не говорить. Мы каждое утро обсуждаем регулятор, Мегарегулятор привык кэкать, но от этого ничего не меняется. Дипломато Гризко про вступ України до ЄС, попри опір окремих країн-членів ЄС, Україна впевнено рухається до повноправного членства Євросоюзі. Про це сказав дипломат керівник центру дослідження Росії Володимир Гризко. Ми будемо членами Європейського союзу. Це очевидно. Зараз у Брюсселі розумні люди планують різні варіанти, як обійти всі ці штучні перепони, і безумовно вони будуть знайдені, зазначив Огриско. За словами дипломата, якщо Орбан і Фіцо почнуть висувати якісь нереалістичні ідеї, буде запропоновано інший неформальний варіант, коли всі країни, крім однієї або двох, вестимуть з Україною відповідні переговори. Україна просуватиметься в цьому напрямку і закриватиме кла. А коли ситуація дійде до того, що тим двом або тій одній країні не буде куди подітися, тому що всі раз за і всі узгодили важливі економічні моменти, то одна країна довго блокувати всіх не зможе, бо знайдуться інструменти, які допоможуть пришвидшити процес порозуміння, тому варіанти є, і вони безумовно будуть залучені. Я думаю, що ми тут не перші і не останні. Головне, що ключові країни Європи, які визначають напрям дій. На нашому боці, на нашому боці, президентка Європейської комісії, голова Європейської ради, ключові політики Європи. Тобто, я думаю, що це питання все одно буде вирішене політично та отримає підтримку. А ті країни, які танцюють під балалайку Кремля, і заважатимуть, як то кажуть, обійдемо на повороті. Наголосив Огриско. Усилить ну, розуміють, що це була не перша перва попитка розговарять. того, после разговора Макрона. Америке важно было поддержать лидерство в процессе попыток, предпринимаемых о обеспечении мирного трека. Как вы видели, с реакцией самого Дональда Трампа, который около часа провел в разговоре с Владимиром Путиным, он был, мягко, мягко говоря, недоволен. Очень редко Трамп признает, что ему что-то не удается, но он э, в последнем комментарии четко сказал, что он недоволен, э, ему не получилось получить результаты. И сразу же после этого разговора фактически Россия э, причинила большой урон Украине, э, цивильным э, и многим городам своим э, очередным большим э, ударом, э, комбинированным дронами и разными видами ракет. Да, это и баллистика, и крылатые ракеты и так далее. Что это говорит? Это говорит о том, что Путин откровенно в лицо плюнул Дональду Трампу. Теперь Дональд Трамп должен либо предпринимать попытки через силу усадить Россию за переговоры, либо продемонстрировать всему миру, а самым главным партнером западным, что он слабый лидер и с ним не считается Владимир Путин. Uh, я думаю, что uh, это побудило его к разговору. Многие думали, что uh, не будет общаться с Владимиром Зеленским, Дональд Трамп, откуда нечего сказать, uh, не, нет успеха. Uh, я же был убежден, что разговор будет, и он будет о том, а как предпринимать следующие шаги. Фактически мы сейчас uh, должны будем увидеть uh, принуждение к миру, то, что говорил Дональд Трамп во время избирательной кампании, то, что он говорил после того, когда э, победил, что его стратегия будет э, мир через силу. Он в свое время продемонстрировал, что он очень решителен в вопросе э, создания условий для обеспечения мира. И теперь он будет вынужден обеспечить аналогические условия в, э, в коммуникации и взаимодействии с Российской Федерацией. Студия. Руслан, а в принципе, ну, действительно, наверное, тут не столько связано телефонный разговор, а связано то, что Путин методично готовит как раз вот эти все обстрелы. В принципе, есть ли возможность повлиять сейчас на поведение, на политику российского диктатора последствиями телефонных разговоров, либо тут другие методы нужны? Ну, всем давно очевидно, что любого агрессора невозможно примирить. Все попытки примирить Гитлера, напомним, чем закончились, даже компромиссы территориальные, никогда агрессора не останавливали. Тем не менее, демократические лидеры пытались сделать все возможное. И сегодня они сами доказали то, что невозможно переговоров, когда у тебя нет сильной позиции, как любит, любит говорить Дональд Трамп, нету сильных карт, они должны показать, что карты такие есть. Поэтому сегодня мы должны ожидать усиления ПВО для Украины. Это противовоздушный. Руслан, Руслан с нами, да, или попытаемся перенабрать, да? Давайте наладим связь, потому что есть уже определенные, скажем так, вот такие информации, о чем сообщают разные издания. В частности, вот Экша сообщает о том, понятное дело, ссылаясь на свои источники, что во время разговора президента Соединенных Штатов Америки и президента Украины Владимира Зеленского, соответственно, Трамп да, поднял вопрос о том, что он еще будет проверять, да, как там обстоят дела с поставками соответствующих вооружений. Вот в таком плане. Ну и дал понять, что в на таком ключе и в дальнейшем будут развивать соответственно отношения с украинским государством. Именно поэтому, как мы понимаем, и президент Украины Владимир Зеленский сделал акценты в своем сообщении по поводу итогов переговоров с Дональдом Трампом, по поводу того, что действительно одни, одно из самых важных и острых вопросов, которые стоит перед украинской стороной, это, конечно, усиление противоракетной и противовоздушной обороны. Ну и в продолжение нашей темы добавлю, что поддержка Украины будет усилена. Вот так в Евросоюзе отреагировали на последние российские атаки по мирным украинским городам. А как заявила на брифинге в Брюсселе спикера ЕС по иностранным делам и политике безопасности Анита Хипер, Россия в очередной раз показала, что не заинтересована в прекращении своей агрессивной войны. Мы увидели, что Россия осуществила одну из крупнейших атак с начала своей агрессивной войны с помощью 530 ракет и беспилотников. Эта массированная атака еще раз показывает, что Россия не заинтересована в прекращении огня или в прекращении своей агрессивной войны. И когда дело доходит до нашей поддержки, то мы продолжаем поддерживать Украину и ее народ, и мы увеличим нашу поддержку. К нам возвращается политтехнолог Руслан Арухов. Руслан, давайте проверим связь. Видно, слышно? видно. А, да, да, да. Извините, тут да. не, очень, не очень связь была. О, слушайте, мы работаем в прямом эфире, и бывает на самом деле всякое. Руслан, а давайте да, закончим мысль. Предыдущий ваш ответ, к сожалению, прервался из-за того, что пришлось налаживать связь. Пожалуйста, продолжайте. А... То, что делал и Макрон, президент Франции, который пытается вести разговор от имени Европейского Союза с Кремлем, то, что делал что Трамп, что ли, что Атлантики, что переговоры без силы и инструментов принуждения никогда не дают своих результатов. То есть сегодня они должны исполнить обещание, то, что давали лидеры в Киеве, когда обещали, что что в случае, если Российская Федерация откажется от немедленного прекращения огня, ceasefire, так званого, когда на небе, на земле и на воде откажутся от ведения боевых действий,